Всем привет, ребята! Набираем 5 лайков и выхода вторая серия у ШГШ в Роблоксе. А мы погнали! Что это директор поставив? Бу! Терзкий ты дебил! Да, Димон, успокойся! Чё я такое сделал? Нахер ты со спины меня лякаешь? Да ладно, успокойся. Погнали ли луча в класс? Скоро урок. Димон, это что? Я не знаю, что это такое. Я с тобой же зашел в класс. Ляха муха, и что нам делать? Нам кранты будет, потому что мы первые зашли в класс. Дерзкий, ты прав, надо срочно найти, кто сломал нам полностью класс. Я согласен с тобой. Короче, я погнал шукать, кто это, а ты будь здесь. Ладно, я погнал, давай, удачи. Давай, дерзкий, удачи. Что это за трэш просто? Димон, это ты сделал? Саша, ты дурак, нафиг ты так заходишь у класс? Димон, все, я пошел директору рассказывать про тебя. Саша, ты что, дурак, что мне делать? Сейчас директор увидит и подумает, что это я все сделал. Что делать? А, а, -а, -а, -а и что дел делать, что делать? Топ, Дмитрий, живо ко мне в кабинет. Это не я сделал. Итак, Дмитрий, как это произошло, что весь класс разгромный, быстро мне отвечайте. Директор, я реально не знаю. Алексей Евгеньевич, я вам отвечаю, это не я сделал. Я зашел у класс, он уже был таким. Поверьте мне, пожалуйста. Так, если мы не найду, а бы ты не найдешь, кто это реально сделал, будешь отчисленным живо. Блин, что делать? Мне же будет капец от директора, если мы не найдем, кто это сделал. Дерзкий, стой! Что не мой такое? Меня хочет отчислить из этой школы за то, что я типа разгромил весь класс капец, что делать? Я... Короче, я узнал одну инфу. Какую еще инфу дерзкий? Наш класс разрамив волком. То интернет. Чих, как я там, короче. Понял, но ну ему бля хана от меня, бо от тебя сто процентов. Димон, не смеши людей от тебя. Ладно, дерзкий, я погнал в столовку, удачи. Тебе дашь удачи. Да уж, это а денёк, конечно, вообще супер. Да уж, наверное, пока школа. Чё сидим? Димон такой грустный. Плаки-плаки, походу. Чё, отчисляет, да? Хи -хи -хи. Ты, Волка, ты меня уже задолбал. Иди сюда. Сейчас я тебе покажу. На! А! Ты чё, Димон? Берега попутавна в нос! А если вам понравилась эта серия, ставим лайки, подписываемся на канал. И это была первая серия, первый сезон. Всем пока!